Здравствуйте, уважаемые коллеги, уважаемые гости. Прежде всего хочу поблагодарить всех, кто откликнулся на наше приглашение принять участие в заседании сегодняшнего круглого стола. Спасибо большое, что нашли время, возможность. Вопрос, который сегодня вынесен на рассмотрение, на протяжении нескольких последних лет есть одним из первоочередных, как для правительства, так и для самих работников строительной отрасли. В прежние годы эти вопросы больше оставались на уровне инициативных предложений. Сегодня же слоганом упрощения разрешительной деятельности пронизаны практически все правительственные документы. Правительством в направлении упрощения разрешительной системы сегодня делаются серьезные шаги. Закон Украины о планировании и застройке территорий дополнен новой статьей 28, которая четко урегулирована порядок выдачи и отмены разрешения на выполнение подготовительных работ. Кроме того, определен четкий, четкий перечень документов для его получения. В результате заказчик и подрядчик получили возможность начинать подготовительные работы до окончательной разработки проектной документации и проведения ее комплексной экспертизы. Индивидуальные застройщики получили возможность проводить целый комплекс работ на основе уведомления о начале строительных работ, форма которого утверждена приказом Минрегионстроя, зарегистрированным в Минюсте. Кроме того, приказом Министерства утвержден перечень внутренних отделочных работ, без выполнения которых возможно принятие в эксплуатацию завершенных объемов строительства жилых домов, в том числе встроенных и пристроенных помещений. Законом Украины номер 2367 Упрощен порядок получения разрешения на выполнение работ по реконструкции капитальному ремонту автомобильных, железных дорог, линий электропередач, связи, различных коммуникаций. С целью упрощения оптимизации перечня работ, связанных с созданием объектов архитектуры, подготовлена новую редакцию лицензионных условий и перечня работ ведения хозяйственной деятельности в строительстве, связанной с созданием объектов архитектуры, который сокращен почти в пять раз и содержит на сегодня 115 строк. Кардинальные изменения ждут градостроительный комплекс. Сегодня работа в этом направлении продолжается. Минрегионстрой и Государственная архитектурно-строительная инспекция Украины совместно с Комитетом по вопросам строительства, градостроения и жилищно-коммунального хозяйства и региональной политики Верховной Рады Украины готовят ко второму чтению проект градостроительного кодекса, в который кроме законодательных актов, которые регулируют градостроительную и строительную деятельность, будут внесены кардинальные изменения, которые существенно упростят все разрешительно-согласительные процедуры. Сегодня по результатам совещания по вопросам упрощения разрешительно-согласовательных процедур, проведенного премьер-министром, подготовлен рамочный законопроект, которым предлагается внести изменения почти к 70 статьям и 16 законам. И один закон изложить в новой редакции. Наш круглый стол объединил единомышленников, которые являются связующим звеном между теми, кто разрабатывает документы, и теми, кто применяет их на практике. Ну, значит, у нас есть две новости по этому вопросу. Как говорится, хорошие и не очень хорошие. Значит, первое. Наша ассоциация... Принимает активное участие в разработке всей нормативной регуляторной базы, то, что касается лицензирования строительной де деятельности в Украине. В частности, нам, нами сейчас был разработан и предложен на рассмотрение в государственной архитектурно-строительной инспекции Украины проект новых коллегионных условий, который был, в общем-то, принят. На, почему туда это орган, который занимается вопросами лицензирования в нынче, был очень принят э, в целом, и дальше прошел этапы прохождения согласно нашего законодательству. Одним из этапов э, утверждения этого документа обязательное согласование нашего специального полномочного органа с, по вопросам лицензирования это наше славное дежурство. Ну и тут, к сожалению, у нас возникли серьезные расхождения. Ну, во-первых, то, что о хорошем хотел сказать. Имея достаточную степень небольшой опыт работы в этой области, особенно статистику последнего, последней процедуры лицензирования, которая была сформирована в 2007 году с созданием опять единой системы вертикали государственной архитектуры строительной инспекции лицензионные условия, ну, скажем, прошли обхватку времени. Мы работали по ним три года, были учтены все, ну, скажем так, ошибок не было, некорректности были небольшие. С учетом кризисной ситуации мы пошли на значительное, повторяю еще раз, на значительное смягчение требований лицензионных условий к субъектам строительной деятельности. В частности, в том, что прекрасно понимаем, у нас, что у нас сегодня в стране серьезный кадровый провал, как в инженерном звене, и что еще страшнее, в профессионально-техническом среде, то есть среди рабочих специальностей, мы предложили, скажем так, свой алгоритмический подход к оценки технологических и квалификационных возможностей строительных предприятий в сторону смягчения ситуации. Ну, соответственно, с повышением степени ответственности уже самого субъекта строительной деятельности.